Если ты нашел себя, ты будешь, ты будешь жизнь беречь, да, мой дорогой братец. Если ты нашел себя, свою э, нишу, ты будешь жизнь беречь, потому что, братец, если ты вот нашел себя, да, вот нашел себя, поставил себе цель, все, брат, у тебя вообще другое мировоззрение будет, брат. Ты уже не сможешь там что-то употребить, что-то, ну, ты не сможешь уже, брат. У тебя есть цель, ты к ней идешь. Ты поменяешь полностью мировоззрение свое. Полностью. Ты начнешь заниматься теми делами, которые тебе приносят пользу, которые, понимаешь, тебя возвышают, а не просто убивать. Ты поймешь просто смысл жизни, брат мой. Если ты найдешь себя, ты уже не будешь убивать этой рутиной которые просто навязанные людям, которые просто государством навязали, что в выходные нужно там отдыхать, там еще что-то. Потому что если у тебя есть свободное время, ты начинаешь просто деградировать. Ты не будешь уже работать, понимаешь, э, на какого-то дядю, если ты найдешь. Тебе не нужны будут деньги, тебе не нужен, не будет никто. Вообще, брат мой. Вообще, ну то есть деньги тебе, там какая-то материальная ценность тебе нахуй не нужна будет, потому что ты нашел себя, мой друг. Ты нашел себя, у тебя все прекрасно в жизни будет, брат. Ты уже не сможешь убивать себя, сидеть просто без дела и так дальше. Ты будешь, ты будешь смотреть, братишка, как все убивают себя, как все без как все бесценно просто убивают себя, свое будущее. Ты просто видишь, и это будет твой бодряк просто. Это такой настолько будет твой бодряк, братишка, что ты просто не осознаешь это. Ты просто не будешь, ты просто будешь шокирован. Бля, будешь как, говорить, какой я красавчик. Блин, надо еще там что-то сделать. Надо еще там, надо еще. Потому что у тебя не будет времени, понимаешь? На деградацию и так дальше. Не затягивай, брат. Не затягивай. Не затягивая с этой темой. Ищи себя. На работу можно пойти в любой момент, братишка. В любой. А вот найти себя, когда ты нашел себя, ты уже жизнь бережешь, брат. Ты просто не представляешь, как ты время бережешь. Начинаешь время берегти. Потому что э, ты, на, ты направляешь на свою цель. Понимаешь? Вот ты время свое направляешь уже на свою цель. У тебя нету такого, что где-то там тусануться, где-то там бухнуть, где-то там еще что-то. Ты уже все, уже полностью, понимаешь, в своих делах, понимаешь, в своих проектах полностью. То есть, братан, и ты свою жизнь ты не уебешь. То есть, все будет, ты уже, когда будешь ложиться спать, братан, это такой кайф, когда ты в предвкушении, там что-то делать что-то пойти позаниматься что-то еще что-то сделать у тебя будет такой настолько кайф брат ты просто э, ну если ты у тебя нету какой-то цели и так дальше ничего страшного брат у тебя она появится все будет четко братишка главное ищи себя забей хуй на эту работу это еще если ты найдешь себя у тебя все будет деньги у тебя все будет брат ты не сможешь уже себя убивать. Ты не сможешь уже себе там говорить, там какие-то отговорки и так дальше. Ты себя нашел, брат. Ты идешь к цели, все, братан. Ты, ты не сможешь никак себя там уничтожить, уничтожить. Ты не сможешь вообще, браташи. Чтобы ты понимал, я вот себя нашел, брат. Я месяц ебашу уже, ну, не, и у меня и не, не было выходных, и не будет уже полтора вот месяца я просто пиздяры на свои проекты. Без выходных, без ничего. И ничего, я в предвкушении просто, мне нравится. Я просто хочу, я не знаю. Вот еще работать, еще. Я по 18 часов работаю, братик мой. По 18 часов я работаю. Сегодня я хочу 20, я хочу рекорд поставить. Сегодня вот суббота, там пока все отдыхают, там тусятся, гуляют. Я сегодня 20 часов отработаю. На себя. Понимаешь, братик мой? Понимаешь, Инсуль? И я не устану, братан. Это не усталость будет. Понимаешь? Когда ты осознаешь, вот ты, у тебя есть цели, у тебя есть проекты, когда ты, братик, осознаешь, что просто вот ты не устаешь. А у тебя просто организм просто отказывается от тебя, понял? Ты себя так просто, понимаешь, вот проектами, вот всем, понимаешь, вот так делаешь, себе приносишь пользу, что просто, ну, организм просто тебя обессиливает, прикинь. Ну, это так, брат, но ты зато, понимаешь, вот ты не устаешь никогда, вот на работе ты устанешь, на работе какой-то ебучий ты устанешь, ты морально, физически выгоришь полностью, и все, тебе не будет нравиться оно. А вот я могу, понимаешь, сутками ебашить свои дела. Просто клепать, просто что-то изучать, хорошую, полезную информацию, что-то делать, еще там, понимаешь? То есть я могу развиваться, заниматься, мне оно по душе, пойми. Или если ты найдешь свою нишу, что будет у тебя по душе, у тебя будет все четко в жизни, братан. Все будет лучше всех, братья. Ты просто не осознаешь, ты не осознал этого, братанчик. Ты просто найди свое любимое дело, свою любимую нишу. Вот человек, да, вот, у него есть цель, братишка, в жизни, у человека. Понимаешь? Есть цель, у каждого человека есть цель. Чем больше цели, чем больше всего, братка, чем тебе хочется больше, и мозг тебе дает энергию работать над собой и достигать всех целей своих, братишка. Всех, брат, потому что если ты будешь просто где-то там ебани, там бухать, рыгать, братик мой, ничего у тебя в жизни не получится, и ты не поимеешь, братик мой. Так что найди себя, потому что это такой бодряк, я тебе просто... Ну, сразу скажу, ты не сможешь уже бухать, для тебя все будет мерзко, брат. Все, это рутина ебучая, которая сейчас, ну, сейчас очень много рутины всякой и так дальше. Ты уже не сможешь бухать. Ты уже не сможешь там что-то делать, какую-то деградацию полнейшую. Братан, не сможешь. Потому что есть у тебя цель. Тебя, ну, как тебе сказать, ты э, упадешь на воздержание. Ты упадешь на все ты упадешь на хорошие дела, ты упадешь на хорошие дела, ты не упадешь в жизни, а будешь только повышаться, подни, ты в жизни будешь только расти, повышаться и идти только вперед, брат мой. И все будет у тебя прекрасно, братишка, потому что, если ты вот, если ты не будешь там развиваться, понимаешь, если ты не будешь там расти, а просто деградировать и так дальше ничего в жизни у тебя не изменится и ничего в жизни у тебя не будет брат ты просто проработаешь как биоматериал и ты нахуй в жизни никому не нужен братишечка мой ты нахуй в жизни пойми вот если ты не нашел себя свое свое развитие свою цель в жизни у тебя не будет никакого мозг тебе не даст никакого импульса братан тебе мозг не даст никакого импульса что ты сможешь э, там сделать, создать и так дальше, если у тебя нет ни, ничего в жизни хорошего, качественного. Ничего, братан. И не будет, братишка, потому что ты не нашел себя. Вот ты будешь просто деградировать, ты будешь просто уничтожать себя и так дальше, братанчик. И все, понимаешь? И все, братишка, то есть это так. То есть ты себя будешь просто убивать, уничтожать и все. Найди себя. Ты просто не сможешь уже убивать свою жизнь. Пойми. Вот, пойми меня. Ты не сможешь уже убивать свою жизнь. Никуда. На кого-то, на что-то. Ты нашел себя. Ты идешь к целям. Понимаешь? Вот у меня э, 6 делов своих. Понимаешь? У меня уже нет времени просто на деградацию и так дальше. Потому что для меня все мерзко, братан. Все мерзко для меня. То есть, если ты просто будешь там где-то деградировать, где-то там еще там, сидеть, где-то там, что-то делать, там, дрочить себе, блядь, что-то и так далее. У тебя в жизни ничего не получится. Ты в жизни ничего не поимеешь, блядь. Понимаешь, братишка? Ты в жизни ничего не поимеешь. Вон тип идет, пьет пиво, блядь. Ему нахуй не нужна жизнь, понимаешь? А ты иди только вперед, брат мой. Потому что если ты не будешь идти вперед, кто-то другой будет ну, толкать. Начальник твой ебучий. Еще кто-то другой. Понимаешь? Чтобы просто тебя обессилить, убить и все, братан. Понимаешь, братишка? Ищи себя постоянно. Ты себя не сможешь уже убить. Запомни, ты будешь только расти, улучшаться, двигаться только к целям, и все будет порядок. Вот у меня, я уже не смогу проебать свою жизнь, я уже не смогу день проебать, потому что если я день проебу, я затяну так просто, что я не знаю, я уже не выберусь. То есть, я каждый день работаю, брат, каждый день, блядь. У меня нету никаких выходных. Это все наебалово, блядь, людское. Чтобы вас и бесили, чтобы вы были бесцельными. Вот чем больше ты отдыхаешь, братишка, вот чем больше ты отдыхаешь, тем больше у тебя проблем в жизни. Потому что ты, ты не реализовываешь себя, ты не работаешь над собой. Когда ты отдыхаешь, когда ты там еще что-то делаешь. Понимаешь, братишка? Ты не работаешь над собой, братан. Все, братишка, пойми меня. Нужно развиваться, нужно заниматься, нужно искать себя постоянно. Ты не сможешь быть прежним, брат. Тебя изменит сама жизнь. Вот ты найдешь себя, ты найдешь себя, и все у тебя будет четко в жизни, брат мой. Потому что э, ты себя нашел. Ты, ты, как, ты свою нишу нашел. У меня своих шесть делов, у меня мозг. Уже не так думает, пойми. У меня мозг уже не так думает, там где-то бухнуть, шарнуться, там, еще где-то там, блядь. У меня и так и мозг не думал, потому что у меня дела свои постоянно были, всю жизнь, блядь. Вот я еще добавил себе проектов. Вот, понимаешь? То есть, и потому что я еще добавил, потому что, блядь, я выкупал, у меня 5-6 часов свободного времени было. Просто я 5-6 часов читал книгу, лежал, блядь. А нахуй мне читать книгу лежать, если я могу э, двигаться по нормальным темам. Все у тебя в голове, брат. Вот как ты будешь думать, как ты себя построишь, все у тебя в голове, вот, мой дружочек. Все, братишка. Полностью. Вот если ты будешь там, ну, где-то там летать в облаках, в рабских облаках будешь летать, так и будет твоя жизнь, брат. Будет, братан. Потому что э, это так. Это так, братан. Вот кто-то в субботу с 5 утра хуярит, хуярит, брат, работает над собой, похуй, выходные, не выходные и так далее. Ему все равно. У него нет выходных. У перспективного человека, запомни, нет выходных. Он не отдыхает. Он работает над собой, над своими целями. А кто-то вот сейчас, в час дня, вот сейчас, в час дня кто-то встал. Сейчас он пойдет, будет бухать. Будет просто деградировать, убивать себя, свою жизнь, свое будущее, свое все. Понимаешь? Просто пускать на деградацию. Понимаешь, братишка? И все, братан, потому что это так, блядь. Кто-то найдет, кто-то ищет себя, кто-то не ищет себя. И просто убивает свою жизнь, свое, свое все. Дорогоценное время, сейчас очень дорогоценное время. Люди так делают, что просто, я не знаю, там, ну, они временем раскидываются, как будто у них это бесконечное. Не бесконечное, брат. Лимит стоит времени, братишка. У каждого лимит стоит, и он ограниченный. То есть у каждого свое время на эту жизнь, брат. И его нужно прожить красиво. Если ты не проживешь красиво эту жизнь, братан, никто не будет просто Тебе говори, ты просто будешь работать, на тебя просто там старшие люди будут над тобой насмехаться, вот а, там той и работает, и работает, ну они топами управляют просто, ты нахуй никому не нужен, запомни, брат, им наверху ты нахуй, они топами, они, они миллиардами людей, но ну, вот возьми, они одного от одного вот от алкоголя откажутся, вот половина населения с ума подходит, понимаешь? Все, они управляют всем человечеством, бля. Полностью, братан. Понимаешь? И, и это так. Это так, братишка. Так что будь будь постоянно аккуратен. Будь постоянно, э, чтобы все у тебя было прекрасно в жизни. И все будет лучше всех, братец мой. Так что идем дальше. Не надо там. Ищи себя, брат. И ты не сможешь проебать свою жизнь никуда. Цени каждый момент. Каждый момент, каждую секунду цени своей жизни. она драгоценное. Вот тип говорит, он нихуя не имеет в этой жизни, он говорит, я люблю очень Бога, я там каждую секунду там, надеюсь, там, чтобы жить. Это не так работает, блядь. Вот если ты работаешь над собой, и ты, понимаешь, ценишь это, этот, ну, этот момент, что ты работаешь, развиваешься, занимаешься, вот тогда что-то приходит, братишка, вот тогда что-то приходит у тебя. Но если ты просто деградируешь, блядь, и пускаешь на ветер, э, все, тебе никто, не ни Бог, тебе никто, блядь, не поможет. Вот Бог тебе поможет, когда ты работаешь над собой, развиваешь себя, все у тебя прекрасно, вот тогда он поможет тебе. А когда ты просто, блядь, деградируешь, когда ты просто деградируешь и ничего не имеешь в этом мире, нам, тебе никто не поможет. Ни, ни человек, ни бог, ни вселенная, никто тебе не поможет, брат мой. И все. Так что, братишка, выбор за тобой. Или э, нормально э, двигаться, или просто существовать и ничего не иметь в этом мире, братец мой. Вот я прям сейчас не хочу. У меня мы мысли там не лезут в голову, там еще что-то не лезет там, у меня. Понимаешь? Я дальше работаю, я не слушаюсь мозг, потому что э, у меня есть цель. Все, братан, все. Понимаешь, братишка? Блять, кто там такой, блядь, в рот, блядь, с этими нахлыками, ебучими нахуй. Все, заебись, можно дальше работать. Извините, пожалуйста, потому что... Все, все четко, братья мои. Все, все нормально. Работаем дальше. Вот, понимаешь, вот, ты уже не сможешь уже, ты уже не сможешь просто, вот если ты поймешь себя, смысл своей жизни, ты уже не сможешь там бухнуть. Для тебя все будет мерзко, брат. Все. Потому что э, люди, видишь, там бухали, там еще что-то. И они находят себя, они пришли к целям и они идут к целям всю жизнь. У них все четко в жизни, брат. И они говорят, что я никогда в жизни не вернусь в эту скотскую, годскую жизнь, которая нахуй не нужна мне. Понимаешь, братишка? Это так, брат мой. Так что нужно работать. И давай, братка, давай. Потому что если ты не, не нашел себя... Если ты, ну, ты просто проработаешь на другую цель. И вот, например, я тебе буду говорить. Я приду, вот начальник, представь. Я приду тебе и буду говорить, так то-то-то сделать. И я буду считать, я буду считать, братан, что ты работаешь на меня, что ты раб будешь и ты нахуй никому не нужен. И все. Я тебя просто буду убивать. Пойми. Я тебя буду убивать, там, говорить тебе работу, а сам буду ебать шалавку. В сауне понимаешь или или на каком-то острове понимаешь и все это так братец так что будь аккуратен и все будет у нас прекрасно братуха мой вот будем работать будем развиваться будем заниматься и все будет лучше всех братуха а кто там э, ничего не работает то там просто блять пусть где-то отдыхает и без цели в жизни у него ничего в жизни не будет и он в жизни ничего не достигнет, братья мой. Так что работаем дальше, брат.